Ну что, съездили мы на охоту, на рыбалку. Ну, помимо этого вот собрали исландский мох. Чем он заключается? То, что у него свойства очень большие. В свое время пенициллина не было. И антибиотиков то же самое. Вот, и карелы использовали его в качестве антибактериальных средств от простуды, каши, туберкулез и все прочее. Вот. Как он делается? Собирается. Его не надо ни от чего очищать, желательно сушить не солнце. Ну вот это самое, в платяных мешочках. Рядом. Рядом. Ну вот. Заваривается он как? Высохший мох берется столовая ложка на 2 стакана воды. Крутого кипятка заливается, потом 5 минут на водяной бане, или можно 5 минут просто прокипятить. Отвар остужается и процеживается, и готов к употреблению.